Добрый день! Сегодня мы на канале «О чем мне расскажет доктор». Меня зовут Ирина Алексеевна, я врач-терапевт, кардиолог. Мы получили очень много вопросов. Вопросы все серьезные, интересные, связанные с постковидным синдромом. Это такая больная тема в нашем обществе в последнее время. Вопросов много, и мы постараемся в течение сегодняшней передачи хотя бы частично ответить на те вопросы, которые сможем. Может быть, чем-то поможем и вам в тех сомнениях, которые у вас возникли. Нужно ли прививаться тем, кто тяжело переболел ковидом? Какую вакцину выбрать? Если говорить о выборе вакцины у больных, тяжело болевших, легко болевших, или вообще так, что переболели, что они не заметили эту ситуацию. Понимаете, с моей точки зрения разницы большой нет. Тяжело болевшие люди, они обычно все-таки по клиническим данным, которыми я располагаю, как вот доктор, который сидит на приеме каждый день, я могу сказать, что все-таки титр антител у этих пациентов достаточно высокий. И вот просто опираться на титр антител. А выбор вакцины нет. Вот с моей точки зрения все вакцины очень хорошие вакцины. И любой вакциной нужно привиться. Но наша основная задача, вы понимаете, мы изо дня в день на каждом приеме по несколько раз нашим пациентам стараемся объяснить: пожалуйста, привейтесь, пожалуйста, пройдите вакцинацию. Таким образом мы сохраним жизнь огромному числу людей. Я уже не говорю про врачей, которые просто падают с ног. Вот серьезно вам говорю, знаю, действительно это не понаслышке, потому что много врачей работают в стационарах. Ситуация в стационарах, не веселая, мягко выражаясь. Поэтому давайте все-таки беречь друг друга, беречь окружающих, своих детей, своих близких, родителей и так далее. Давайте прививаться. Что делать, если после перенесенного ковида снизилась память и не могу вспомнить слово? Если говорить о когнитивных нарушениях, довольно частые жалобы на нарушение памяти, на чувство такое, что человек начинает забывать слова, которые всегда были до этого в обиходе, были широко распространены в речевых ситуациях, и вдруг пациент встает перед вопросом, что он не может вспомнить совершенно банальное, привычное для него слово. Действительно, таких ситуаций очень много. Я бы все-таки отнеслась к этому серьезно, потому что это серьезная проблема, на которую стоит обратить внимание. Не надо делать вид, что ее нет, этой проблемы. И бороться с ней нужно несколькими способами. Всеми силами, с моей точки зрения, я пациентов учу: пожалуйста, вот сейчас вы не вспомнили, но вы постарайтесь через некоторое время все-таки вспомнить, вернуться и сам для себя вспомнить это слово. Мы должны работать с нашей памятью. Мы ни в коем случае не должны позволить, чтобы наша память, наши когнитивные расстройства взяли верх над этой ситуацией. Мы обязаны вспомнить это слово. Что для этого еще нужно делать? Все-таки нагружать и работать с нашей памятью. Ни в коем случае нельзя опускать руки. Давайте будем все-таки больше читать. Пусть наша литература сейчас будет более яркая, более, может быть, веселая, радостная, но она должна быть. Мы должны читать, мы должны тренировать память, мы должны слушать музыку, мы должны запоминать. Пусть эта музыка звучит в нашей голове. Это эмоция, которая поможет вернуть те забытые слова, те забытые куски. Если говорить о медикаментозной терапии, то да, конечно, мы используем. Все равно это идут и витаминные комплексы, безусловно, потому что нам нужно стабилизировать клетку, нам нужно стабилизировать сосудистую стенку. Это первое. А второе, конечно, идут антиоксиданты и антигипоксанты. Есть такие лекарства, которые мы используем в практике. Я люблю миксидол, я его назначаю. Он способствует улучшению, после месячного приема данного препарата, он способствует улучшению состояния пациента. Уже такие жалобы становятся менее яркими, менее выраженными. Пациент тихонечко начинает уже отходить к прежней жизни. Можно ли использовать герудотерапию в лечении постковидного синдрома? Это хороший вопрос. Почему? Потому что я все-таки как терапевт могу сказать, что я люблю вот такую, казалось бы, не очень традиционную в ежедневном нашем понимании методику лечения. Я люблю герудотерапию.
Что плохого? Это прекрасно. С учетом того, что в этом заболевании есть одно такое вот коварство определенное, потому что оно протекает с таким осложнением, как тромбозы. Мы не должны этого забывать. Многие пациенты после выписки из стационара приходят с анализами, сдают анализы в нашей клинике. И я вижу очень высокий уровень определенных показателей крови, которые нуждаются как раз в таких простых вещах. Да, они получают антикоагулянтную терапию и будут какое-то время получать эту терапию, пока не нормализуются клинические анализы. Но герудотерапия прекрасна. Я прослушала ролик, и там упомянули, что у одной женщины был похожий случай, как у меня, обострение межпозвонковой грыжи. В моем случае это закончилось операцией. Хотелось бы узнать, каким образом ковид вызывает обострение грыжи и какая терапия в постковиде может помочь позвоночнику. Если говорить о данном конкретном случае, о данном вопросе по поводу межпозвонковой грыжи, ну, это в большей степени прерогатива, конечно, невролога, но у меня тоже такие пациенты были на приеме. И самое главное, что тут нужно понять, что если пациент болел достаточно тяжело или заболевание протекало длительно, и положение у пациента было вынужденное, то тогда, конечно, вот то, что было до болезни, оно, конечно, усугубилось. И вариант возникновения грыжи и даже ухудшение течения межпозвонковой грыжи, конечно, я допускаю. Сказать, что это прямое воздействие ковида, я не могу. Ну, у меня нет просто оснований думать об этом. Но допускаю, что это возможно. Что нужно с этим сделать? Ну, в данной ситуации, конечно, все равно невролог, безусловно, назначит свою терапию, но витамины группы В обязательно назначаются в такой ситуации. И главное, что нужно сделать, нужно заниматься лечебной физкультурой. Вот это обязательная составляющая для того, чтобы нам вытащить позвоночник, простите вот за такое выражение, нам его нужно восстановить после вот такой сложной ситуации. Лечебная физкультура играет огромную роль. Она вообще в ковиде играет огромную роль, потому что она и при поражении легких играет огромную роль. Мы должны дышать правильно научиться, по-другому, потому что мы должны тренировать легкие. Но и позвоночник, страдающий у нас при ковидной инфекции, должен получать лечебную физкультуру. Вот с моей точки зрения, это очень, очень важный аспект. Как вот все, что у нас было и тлело, простите, и вот ковид, после ковида у нас все это, к сожалению, вот таким маковым цветом оно у нас распустилось. Еще интересно, правда ли, что запахи не возвращаются, потому что у меня отмерла часть мозга? Я такое читала, и звучит это очень страшно. Пациенты иногда вот связывают, иногда вот действительно так преподносят эту ситуацию. Нет одной единой теории, которая бы объяснила, почему у нас вот так случается с потерей обоняния. Единственное, что я бы хотела с пациентом сразу сказать. Много пишут в различной стилистике, простите. Поэтому нужно с большой долей все-таки оптимизма и иронии к этому относиться, потому что нельзя думать о том, что у нас умирает мозг. Нет. Вот нет, нет и нет. Наш мозг уникален, единственный, любимый, и мы относимся к нему с большим уважением. Мы поможем ему в любой ситуации, в которой мы попали, пока мы живы и здоровы более-менее. Поэтому ничего у нас не умирает. Исчезло обоняние, мы будем работать с тем, чтобы оно потихонечку восстановилось. Оно обязательно восстановится. Это дело времени. Сколько надо данному пациенту? К сожалению, не могу ответить на этот вопрос с достоверностью. Я гипертоник, принимаю лекарства, но после перенесенного ковида артериальное давление стало прыгать, а у моей жены давление стало еще ниже, чем до заболевания. Что нам делать? После перенесенного ковида очень у многих пациентов стало артериальное давление вести себя совсем не так, как до того. Несмотря на то, что они получали препараты, они наблюдались доктором, они приходили на прием, мы отслеживали периодически повышение, неповышение артериального давления, все было довольно стабильно. И вот перенесенный ковид, вот эту ситуацию, вот эту нашу схему, выработанную схему, он, к сожалению, у некоторых пациентов разрушил. И приходится очень скрупулезно, внимательно, снова, а это всегда очень сложно, не то что с нуля, но сложно начинать подбирать гипотензивную терапию.
очень нестабильное, очень лобильное артериальное давление. Причем как в сторону повышения, так в сторону понижения. Есть пациенты, которые всегда жили с низким давлением, то есть это так известная гипотония. И после ковида она, к сожалению, усугубилась. Пациенты стали жить совсем с низким давлением, и это очень влияет на общее самочувствие, вызывая невероятную слабость, сонливость. Все время хочется где-то посидеть или поспать. Им тяжело проживать и прорабатывать тот день, который раньше для них был естественным днем, естественной нагрузкой. Им все время где-то хочется прилечь, посидеть. И давление действительно снижается, потому что эта нестабильность сосудистой стенки при ковиде, она страдает. Поэтому таким пациентам все равно назначаешь какую-то общеукрепляющую витаминную терапию. Мои пожелания таким пациентам обязательно молодым ходить в бассейн. Очень хорошо вода. Вода снимает очень много наших проблем, поэтому плавание прекрасно. Я люблю, когда мои пациенты начинают кататься на велосипедах в парках. Великолепно совершенно, потому что это не только укрепление сосудистой стенки, это эмоциональный фон совершенно другой. Человек быстро выходит из того состояния, в которое он попал. И не забывать про мои любимые все равно такие простые препараты. Никто не отменял адаптогенов. Это группа старых-старых препаратов, любимых моих, элеутерокока, оралии розовой, китайского лимонника. Прекрасные препараты, которые немножко помогают нам стабилизировать ситуацию с артериальным давлением в сторону его небольшого повышения и более ровного, скажем так, течения в течение дня. Поэтому не забываем. Если говорить о моих пациентах с гипертонической болезнью, да, это более сложная группа пациентов, у которых была выработана схема, на которой мы долгие годы наблюдались, жили, обследовались, контролировали эту ситуацию. Ковид эту ситуацию изменил, к сожалению, в сторону ухудшения течения гипертонической болезни. Поэтому наблюдение доктора в этой ситуации просто необходимо. Часто пациенты не спят, мои пациенты с гипертонической болезнью, и утром имеют очень высокие цифры давления. Нельзя не спать. Установка должна быть любыми путями спать. Тогда мы утром будем иметь совсем другое артериальное давление. На это нужно обратить внимание. После ковида у меня обнаружили изменения на ЭКГ. Это опасно? Вы знаете, изменения на электрокардиограммах после перенесенного ковида. Очень серьезный вопрос, потому что страдает миокард, страдает биокард, именно метаболически страдает после перенесенной ковидной инфекции, и это видно всегда на электрокардиограмме, изменения, имеющие именно метаболический характер. И опять возвращаясь к моему любимому милдронату, к метаболическому препарату, назначаю милдронат, препараты магния, которые тоже улучшают проведение везде, где только можно в нашем организме, поэтому это лечение, оно является очень важным для кардиологических пациентов. Я слышала, что ковид вызывает тромбозы. Нужно ли пить антикоагулянты после болезни? Могу ли я сама их купить? К вопросу об назначении антикоагулянтов. Вопрос очень серьезный, потому что, к сожалению, эта инфекция дала нам такие побочные осложнения, серьезные осложнения в виде тромбозов. И поэтому, конечно, тромболитическая терапия обязательно назначается, но эта терапия серьезная. Она назначается доктором. Доктор подбирает конкретное лекарство в конкретной дозе с конкретным курсом лечения. Да, такие препараты сейчас используются практически, в общем-то, всеми нашими докторами и в стационаре, и в амбулаторной практике. Просто к этой терапии нужно подходить серьезно, нужно контролировать определенные показатели в биохимических, клинических анализах крови, и все. Но это нужно сделать, потому что, чтобы у нас внезапно не случилось серьезное сосудистое осложнение. И в конце я хочу, во-первых, поблагодарить вас за ваши вопросы, потому что это важно для нас всех, и для вас, и для нас, докторов. Важно, что мы пытаемся выйти из этой сложной ситуации, найти какой-то максимально приемлемый, удобный для всех и минимизированный по последствиям выход из этой ситуации. Поэтому я благодарю вас всех за вопросы, за то, что если мне удалось хотя бы частично ответить, и вы поняли, что я хочу до вас донести, я еще вас за это хочу поблагодарить. Мне было приятно, что
вопросов много, вопросы интересные, что клинические случаи переплетаются, что их много, что процент возникновения определенной симптоматики присутствует и в моей практике, и вы сами пожаловались на это в нашей передаче. Ну, со своей стороны, я желаю вам здоровья. Как любой доктор, я хочу, чтобы все были здоровы.